Ребят, всех приветствую. Короче, вот такие экземпляры ко мне попали. Вот СТ. Колы. Короче, Volkswagen Tiguan 400 сил. Сейчас под капот заглядывал, там вообще капец. Ну, на нем только вот, ну, серьезно, на таких колах и гоняют. Короче, история какая. Минус 20 застучали. Вот. Ну, сейчас соберу вот эти, мне пыльники пришли. Ну и, короче, сейчас я экшн камеру на голову напялю. И так, ну, маленько поснимаю. Даже переодеваться сегодня не буду. Сейчас соберу вот те. Ну и эти надо будет разбирать.